Здравствуйте, друзья! Сегодня мы продолжим наше путешествие по Окситании. Вместе с Кристин мы прогуляемся по региону Севен и заглянем в пару небольших городов. Après la Camargue et ses taureaux, nous découvrirons encore un peu la région de l'Occitanie en passant par des petites villes des Cévennes. Les Cévennes forment une chaîne montagneuse faisant partie du Massif central. После Камарга и его быков мы откроем для себя еще немного Окситанию, проехав через несколько маленьких городков региона Севен. Севен формирует горную цепь, являясь частью центрального массива. Un des points les plus remarquables est le mont Aigual, d'où il y a un panorama magnifique par jour de très beau temps. Malheureusement, cela arrive rarement, car au sommet du mont Aigual, le temps change très vite. C'est la raison pour laquelle on a construit une station météorologique. Одним из самых замечательных ее мест является гора Эгуаль, откуда открывается великолепная панорама в солнечный день. К сожалению, это происходит редко, так как на вершине горы Эгуаль погода меняется очень быстро. По этой причине здесь построили метеорологическую станцию. Lorsque nous sommes allés au mont Aigual, nous nous sommes arrêtés à Sauve, village médiéval aux portes des Cévennes. Когда мы поднимались на гору Эгуаль, мы остановились в Сов, средневековой деревушке на подходе к Севен. Et en redescendant du mont Aigual, nous avons traversé le petit village de Saint-André de Valborne. Sa petite place, abritée du soleil par des platanes, avec le café où les gens se retrouvent, la fontaine et l'église du XIIe siècle, est typique des villages de Provence. Спускаясь с горы Сент-Эгуаль, мы пересекли небольшую деревню Сент-Андре-де-Вальборн. Небольшая центральная площадь деревушки, скрытая от солнца платанами, с ее кафе, где встречаются люди, фонтаном и церковью XII века, является типичной для деревень региона Прованса. En contrebas du village se trouve un gardon. C'est ainsi qu'on appelle les rivières dans ce département de la France. Прямо у деревни находится Гярдон. Так называют реки этого департамента Франции. Nous avons continué notre balade et nous nous sommes arrêtés à Anduze. C'est un gros village plein de charme, une petite ville même. Celle-ci est située au bord du Gardon d'Anduze. Спустившись в долину, мы остановились в Андюзе, так называемые врата Севена. Это достаточно большая деревня, полная шарма. Можно даже сказать небольшой городок. Он расположен на берегу Андузского Гордона. Cette rivière qui paraît paisible à la voir un jour de beau temps se retrouve en crue plusieurs fois par an depuis quelques années et fait malheureusement de gros ravages. Эта река, которая кажется мирной, если наблюдать за ней в хорошую погоду, оказывается переполненной несколько раз в год в течение последних лет и, к сожалению, является причиной крупных затоплений. Anduze est célèbre grâce à ses artisans potiers. Nous sommes passés dans une des poteries d'Anduze. Regardez. Андуз знаменит благодаря своим горшечникам. Мы заглянули в один из магазинов, где продают такие горшки. Посмотрите. Dans le département du Gard,
on cultive essentiellement la vigne pour le vin, mais aussi le riz de Camargue et l'olive pour faire de l'huile d'olive. В департаменте Гяр выращивают в основном виноград для вина, а также камаргский рис и оливки для производства оливкового масла. Il y a aussi beaucoup de châtaigniers. Avec les châtaignes, on fait de la liqueur, de la confiture, on les mange grillées et quand elles sont bien fraîches, on peut même les manger crues. Здесь также много каштанов. Из каштанов делают ликер, конфитюр, их готовят на гриле, а молодые свежие каштаны можно даже есть сырыми. Pour résumer, le Gard, avec la Camargue, ses Flamands, ses taureaux, la Méditerranée, et les Cévennes, avec ses montagnes, ses petits villages, ses gardons, est une très belle région de France qui ne laisse pas indifférent. Подводя итог, можно сказать, что Гяр с его регионом Кямарга, его фламинго, быками, Средиземным морем и регион Севен с его горами, маленькими деревушками и Гардон является очень красивым регионом Франции, который не оставит вас равнодушным.